Привет! И тут рецептик снова. Короче, сегодня будем готовить стейк. Стейк тибон с говядиной, вкусненький. Давайте сейчас все покажу. Тут болтовня. Он. Вот. Хороший такой. Недавно покупал. Ну, как недавно, там, может, дня 3-4 назад брал. Вот, его приготовим. Что-то мне так стейка захотелось. И решил вот его сделать. Теперь мы его для начала засолим, чтобы он немножко в соли полежал. Конечно, ну, можно было его сразу кинуть, там, пожарить, всякое такое. Но мне как бы мне немножко захотелось, чтобы он был чуть подмаринованный, мягенький, вкусненький. Засолим мы его с чесноком сначала. Вот так вот. Раздаем. И нарежем чеснок. Вот. Интересно, как кто часто вот ходит в ресторан. И вот человек, наверное, вот когда приходит в ресторан, он, ну, хочется чего-нибудь, какого-нибудь изыска, такого прикольненького, вкусненького, чтобы так красивая подача в каком-нибудь соусе, там интересно, там кусочек мяса или там кусочек, там, не знаю, какой-нибудь перепелки, там, что-нибудь такого. Вот. А когда приходишь в ресторан, где тупо как в какой-то столовке накидали чего-то, набросали и говорят, что это вкусно, я не понимаю такого. Конечно, вот, ну, мраморные стейки у нас очень тяжело найти. Во-первых, они очень-очень-очень дорого стоят. Я забыл. Черный перец, я забыл. Вот он черный перец. Вот. А мне вот после последнего похода в ресторан захотелось просто вкусного стейка. А то там был казан-кебаб. Ну, наверное, баба Нюра какая-нибудь в железнодорожной столовой приготовила его гораздо лучше. Однозначно. Так, ну, начнем его, наверное, чуть-чуть. Хочу, чтобы он с чесночком был у меня, просаливался маленько. Почему-то так. Ну, и засолить не в таком смысле, что прям зашуровать его солью, а немного подсолить вот так вот. Раз. И также чуть-чуть поперчить. Все, теперь это на днище положим. С этой стороны как раз стейк идеально влазит в эту чеплашку. Это говорит об чем? Об том, что корова была молодая. Также его с чесночком, соли, также немного. И поперчить. И все. Можно про него как раз забыть, про этот стейк, на пару дней однозначно. Вот, сегодня я буду плов для себя готовить, там, на работу так покушать. А стейк уже вам продемонстрирую. Вот. Все, ладно, сейчас я это дело все кину в холодильник. Пусть это в холодильнике дело отстоится. Пару дней, наверное. Ну, обычно они пару дней солятся, вот так вот там. 2, 3, 4 стейка, когда делаем, солится. И все, потом уже весь процесс. Делать я его буду на сковородке и в духовке. Вот, мангал разжигать не буду. Да и на мангале, в принципе, там делал стейки уже, как бы это, хочется вот, кто живет в квартирах, да, там показать, что можно из этого сделать, как бы в этом,
не выходя из дома. И получится тоже очень и очень вкусно. Ну все, ладно, давайте тогда через пару дней увидимся. Ну для меня пару дней пройдет, для вас один миг. 2 денька прошло, стейк засолился, стал мягкий-мягкий. Продавливается, короче, аж вот так вот проэтывается. Ну все, как отлично. Сейчас мы его жарнем маленько на этом. Это чисто так, для меня. Жарнем мы его на курдючке немножко. Еще у меня есть картоха, когда его продавали, такая продавщица говорит, в форме сердца. Ну когда выросли себе вот такие штуки, сердцем его явно не назовешь. Это так, на гарнирчик. В общем, как сказать, ужин будет. Всегда что-нибудь хочется вкусненькое покушать. Вот сейчас мы вкусненькое и сделаем. Кстати, вот этой сковородки тоже лет, наверное, 40, если не больше. Она чугунная. Такой картошка-жаритель. Мы еще с дедом на нем жарили картошку. Вообще супер получается. Его удобно тазиком накрываешь, потом чуть-чуть масла добавили, чтобы это все дело побыстрее разошлось. Еще не сходил сегодня на базар, блин, надо было овощей чуть-чуть взять. Там что, перчик зелененький, так раз-раз обжарить его тоже там с картохой было бы идеально. Ну ладно, ничего страшного. Пусть это все дело растопится пока. И приступим. Ну что там? Масло уже, так сказать, нагрелось. Сейчас буквально по 3-4 минутки с каждой стороны в корочку дадим, красивую корочку дадим. Конечно, не гриль сковородка, но все же. Будет все тип-топ. Ну вот я ему красивую корочку дал, с одной стороны перевернул, сейчас также там 3 минутки, 4 с другой стороны. И дальше, пока он там обжаривается, я в принципе газ выключил. Сейчас мы сделаем вот так вот. Сметаны немного. И горчички. Это мы как раз его смажем. И айда ушел. В принципе, размазка готова. Обжарил. Сейчас немножко лимонного сока. А куда я ложку делаю? Вот она. Обмажем стейк с одной стороны, с другой. Кстати, духовку я уже немножко заранее зажег. Чтобы она прогрелась. Так, нормальненько обвозюкаем. Все, теперь чуть-чуть сливоча. Это оливковое масло, оливочное называют, так сливочное, сливоч. Так, немножечко его сюда раз. И все, сейчас это все дело аккуратно завернуть. И пусть это дело едет в духовку минут, наверное, на 20. Ну, 15-20 минут. Не знаю, ну градусов там 200, что ли, может быть. Вот. Блин, не могу привыкнуть
На этом масле картофель решил сразу пожарить. Такой сиротский ужин. Так, немножко обдадим ее лимончиком тоже. Отлично. Маленечко посолим. И поперчим, наверное, даже таким красненьким. Ух ты. Перчиком. Он немножко жгучий, поэтому я его немножко так это поперчу. И все, пусть это дело пожаривается. Что-то вот прям это, еще тогда захотелось вкусненького чего-нибудь. Думаю, это замает. Ладно, не буду вас томить. Увидимся тогда уже на дегустации. Ну вот, что получилось. Мягкий он, капец просто. Он аж разваливается. Надо попробовать такую красотулю. Сейчас мы его порежем. Режется идеально. Сочный. Превосходный просто. Ну-ка. Все, у меня уже слюни текут. Вон сок с него газует. Осталось это дело попробовать. С картошечкой. Он реально очень вкусный. Капец вкусный. Ужин удался. Картоху пожарил, и как раз что стейка натекло, я взял на картошку, бомкнул. Ненавижу сухую картоху. Это вкуснятина. Скажем так, как бы, ну, то, что готовят, вот там именно так вот должен стейк, и никак иначе. Да вообще экспериментируйте, пробуйте. Скажу честно, горчицы маловато положил. Хотя горчица капец какая аварийная. Прям это, аж такая деревенская. Вот, надо было чуть-чуть больше, он там кислиночку бы дал. Отличную. Ладно, я пошел кушать. Всех с наступающим, кстати, Новым годом. На Новый год что-нибудь интересненькое будет. По традиции однозначно шашлык сделаю на 1 число. А что-нибудь на Новый год. Что-нибудь хочется такое. Ну, вот такое. Интересненькое. Ладно, всем пока-пока. До новых вкусных видосов.